С помощью светомаяка направьте заблудшихся. Привет! Как дела? Осветить прибрежные воды, осветить открытое море, осветить далекий остров. А куда? Что мне делать? Здравствуйте. Я не знаю. Я сделаю так, что сейчас здесь сдохнет, наверное. Здоровье погибшим. Это правильно или нет? Я не понимаю. А все, походу, да. Вау. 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 О, спасибо. Ну ладно. Ну что, пошли? Сюда, пошли. Да заткни, дерево. Я тебе помогать не буду. Все, поняла меня? Спасибо. Своим летающие кеты. Retard. Короче. А я вас зарежу. Эй! Мне нужен мясо. Ну, мясо хорошо. Кушать хорошо мясо. Так, что я хотела? Все. Вспомнила. Следующий. Блядь. Опля. Тише, мой. Тише. С другой стороны, хочу. На самом деле, мне бы не помешало, на самом деле. Угу. Я думала, это был конец моей жизни. Слышите, я взяла СМР. Да тихо, камин! Ладно, что, будем голодать. Не впервой же нам. Конца, она хоть не приложилась. Кам, это моя семья. Отворачиваться от семьи. Охрана наша семья. Что? Идите нахуй. Что делаешь, блядь, лысый? Unc, what are you doing here? Oh my god, what the hell? Интересно, зачем тебе эти грибы? Что мне дашь взамен? Что взамен? Что взамен? Что взамен? Не поняла? Так, почему туман? Тише, мальчик, тише. Подождите. Стоп. Мне кажется, или мы опять начали сначала? Или мне кажется? Погодите. Подождите. Я не понимаю ничего на самом деле. Грибы, мне нужны грибы. Почему? Что? Только не это. А ты что? Что, блядь, чепуха? Ура! Какое счастье! Погоди, а зачем мы это делаем? Зачем ты ломаешь природу? Зачем тогда я их... Я, блядь, тебя, сука, блядь, сука. Блядь. Вау! Охуенно. Охуенно. Иди нахуй, да? И на зума шалитена, блядь. Ты нахуй, цуруми. Херана, мне тоже. Катаяма. Котояма. Где ты, Тома? Тома. Мясо. Простите, пожалуйста. Да. Рот закрыл. Сейчас не сдохнет нахуй.
Мы идем сейчас в Гандхария. А ты кто такой? Давай, до свидания. Давай, иди гуляй, до свидания.